Добрый вечер. Мы продолжаем чтение духовных наставников, их писем, духовных наших наставников на нашем канале «Духовный дневник». Сегодня мы с вами будем читать письмо митрополита Антония Храповицкого. Дорогой мой батюшка, отец Амвросий, поздравляю вас с принятием великого ангельского образа. Дай Бог вам его во спасение души и во здравие телу. Всему здравию да помогут молитвы братьев, которые так вас любят, и молодые, и старые. А я, хотя и здоровее вас, но далеко не столько, чтобы выезжать по железной дороге и даже по сельской. Не знаю, кто из нас двух переживет другого. Во время болезни верующие люди яснее ощущают свою близость друг к другу, а особенно, если их соединяет между собой не только личная привязанность, но и общая надежда на помилование в час исходный. Вот и я со временем своей болезни часто стал думать о близких сердцу моему братьях, живых и отшедших, и молиться об общем спасении. Да помилует нас всех Господь, и вас вместе с братьями, молодыми и старыми, и да сподобит нас воспеть Его божественную славу и тут, и там. Чем смиреннее мы себя чувствуем, как грешники, тем ближе к нам божественное прощение, и тем светлее должна быть надежда на вечное спасение. Интересно, переписка двух великих людей, где митрополит пытается поддержать страдающего от телесного недуга батюшку Амвросия. Да, митрополит Антоний переживет великого старца здесь на земле, и тем, наверное, и дивнее, и славнее это письмо, потому что посмотрите, какое простое обращение друг к другу. Митрополит всячески приравнивает себя к священнослужителю, да, к тому времени уже прославленному народом, но еще не прославленному церковью, но очень как-то просто, по-человечески относится к батюшке. Дай Бог молитвами преподобного Амвросия Оптинского и митрополит Антоний Храповицкий бы получил утешение уже в жизни будущей. Тот, кто утешает святых здесь, на земле, тот будет утешен этими святыми и там, на небе. А кто наш святой будет, мы с вами абсолютно не знаем. Поэтому Господь не придет во славе. Господь придет в образе наших ближних, и послужить Богу мы сможем только через наших ближних. В каждом человеке мы должны потенциально думать, что он святой, и что он стоит выше нас. И тогда послужить ему будет очень просто, очень легко, зная, что от него будет зависеть и жизнь наша вечная. Мы, естественно, с таким человеком будем особо выстраивать взаимоотношения. Пусть эти особые взаимоотношения будут со всеми нами. Спокойной ночи и до новых встреч.